4 упражнения, которые помогут вам снизить храп. Первое упражнение – дотянись до языка. Язык как можно дальше вперед и дотянитесь до подбородка. Задержите язык в таком положении на несколько секунд и сделайте 10-15 повторений. Второе упражнение – лев рычит. Откройте рот и произнесите «а», напрягая заднюю часть горла. Рычите как лев. А. Повторите 10-15 раз. Третье упражнение – свист. Свистите где хотите, но на протяжении 5 минут. Повторяйте это по несколько раз в день. Четвертое упражнение – пение гласных. Старайтесь произносить А, Э, И, О, У на распев по несколько секунд. Повторяйте 10-15 раз. А, И, О, У. Напрягайте горло. Регулярность, комплексный подход и терпение покажут свои первые положительные результаты через 2-4 недели. Храп не прошел и даже не уменьшился? Проконсультируйтесь у специалиста.